Всем привет, дорогие друзья и гости канала «Жизнь пацана», я его ведущий Александр, и сегодня мы поговорим о шумоизоляции крыши. То есть данную крышу на машине Daewoo Nexia своей, как вы знаете, я шумел очень давно при покупке ее, грубо говоря, и когда я начал заниматься автозвуком. То есть данной шумки лет 10-8 где-то в этом районе. Сейчас я вам покажу сблизи, как все это выглядит, как все у меня обклеено, чтобы ничего не трещало, ничего не шумело. То есть многие, кто садится в мою машину, все говорят: блядь, такая тишина, пластик не шумит, все нормально, все по кайфу. Дело в том, что тут каждый миллиметр провибрен, прошумлен, либо закатан в какой-то 3М скотч, чтобы пластик не терся, чтобы не было вообще никаких, так сказать, шумов и все в этом роде. Мне недавно один чувак вот писал по плафону вот здесь, который висит, да и у Nexus, вот у меня провода от него валяются здесь. Он говорит: у меня что-то там так шумит, трещит. Дело в том, что он сделан из пластика, из железа, и плюс все это крыша ходит, играет, и вот там вот этот шум создается. Он у меня полностью проклеен, прям полностью. Сейчас я вам покажу крышу, что же с ней стало, так сказать, за 10 лет эксплуатации. Смотрим. Крыша, ребят, у меня выглядит вот так вот, то есть она вся прошумлена. Это самая тонкая, 0,75, по-моему. То есть я решил тонкой, чтобы больно нагрузку на крышу не делать. Потому что по автозвуку у меня нет такого момента, что прям басы жестко долбят. То есть мне этого хватает. По бокам и везде, где прилегает пластик, у меня вот такой скотч. Это не 3М, но что-то похожее, он мягкий. То есть для вот таких вещей, именно чтобы не шумело, самый вариант. Ну и плюс он еще приклеивает. То есть видим, все стойки, везде, где прилегает какой-то пластик или что-то в этом роде, у меня все проклеено именно 3М либо чем-то, помимо этой самой шумки. И именно поэтому у меня нет никаких посторонних лишних шумов. То есть каждый момент и сам пластик, который прилегает, он тоже проклеен чем-то, то есть для мягкости. То есть только такими методами можно решить проблему неприятного скрипа, какого-то стука, шума в машине. Полностью проклеивать и прошумливать каждую деталь своей машины, чтобы железо с пластиком не соприкасалось и не терлось друг об друга, потому что мороз, жара, все это искореживается, он имеет такой фактор, как чуть повело вправо, чуть влево, и он скрипит, например, при морозе, когда машина нагревается или движок работает, все в этом роде. То есть сейчас я вот снял крышу, потому что делаю звездное небо на машину. И протягиваю алькантарой, потому что, ну, заебало, честно говоря, белый цвет. Хочу перешить в премиум черный. Не знаю, что получится, пока занимаюсь, жду клей, жду то, жду все, звездное небо само жду. То есть время идет, пока ездю вот так. Поэтому извиняйте за такой вид. И решил сразу записать видос про шумку, так сказать, и что у меня под обшивкой этой машины, что я залез буквально в каждый уголок этой машины, везде что-то делаю, что-то ковыряюсь, что-то, блядь, настраиваю. Так что любите свои машинки, занимайтесь, делайте, так сказать, не бойтесь. Всем спасибо за просмотр, всем пока.